Закрепляй монтажную нить. Подрезаем винил РИП под углом для более удобного крепления. Крепим. Монтажной нитью делаем небольшое утолщение тела мушки. Черным маркером подкрашиваем заготовку со стороны спинки. С винил РИБа формируем тело. Крепим, лишнее обрезаем. Крепим перо петуха. Делаем один оборот. Закрепляем. Лишнее перо обрезаем. Делаем завершающий узел. Обрезаем монтажную нить. Лакируем. Мушка готова.